Здравствуйте, мои дорогие друзья, мои дорогие любимые подписчики и гости канала, те, кто, быть может, совершенно случайно оказались на канале Таро Немо. Таро Расклад. Какие события вас ожидают в будущем? Давайте с вами узнаем. Какие же события? И мы пока не знаем, с чем и будут это связаны события, или с чем будет связана какая-то жизненная история или сюжет. Но если так задуматься, сама карта спешит, переворачивается. Вы знаете, вы находились долгое время в зоне ограничений. Может быть, кто-то был буквально, границы закрыты, не мог куда-то поехать. Кто-то не мог осуществить свое намерение, потому что, не было к этому предпосылок. Или вы не могли долго решиться на какой-то ответственный шаг. И вот как будто, видимо, с этим связана будет и история, какой-то жизненный сюжет, и одновременно события, которые вас ожидают. Вот давайте с вами узнаем. Интересно, но многообещающе, да? Сразу нам карта говорит о том, что перемены, по сути дела, происходят. Уже не будет как прежде. С одной стороны, это вам самим надоело, а с другой стороны, это, может быть, надоело уже как будто вселенной, мои дорогие. Вот смотрите, у нас выпадает первый аркан «Отшельник». Я решила сделать немножко по-другому сигнификацию, точно. Если мы говорим, кто вы и что с вами связано. Девочка смотрит в окно, девушка смотрит в окно. Наш расклад подойдет как для мужчин, так и для моих любимых девочек. Просто перекладывайте на себя. Отшельник. Человек был долгое время, но не было возможности именно что-то осуществлять. И, видимо, может быть, для кого-то из вас, смотрите, была та жизненная история, когда вам это надоело. Может быть, вот первая карта, которая перевернулась, обратите внимание, карты нам тут действительно что-то продолжают. Тут как по судьбе. Императрица, мои дорогие. Вот это да. Но на сегодняшний день, и если мы говорим, пусть уж так выпало, да? Ну, как-то очень последовательно ложатся карты, поэтому я решила вот использовать такой вариант. Иногда это срабатывает. Или когда мы со дня колоды тоже достаем что-то. Ого! Ну, тут прям судьбоносный расклад у нас получается. И события вас, скорее всего, ожидают судьбоносные. Нам рассказывают, что да, мы ведь смотрим, что сейчас, чтобы сделать сигнификацию. Поэтому пока еще, как будто, может быть, период ожидания. Может быть, это тот период, когда вы даже вынуждены либо работать, либо, знаете, ничего не меняется. Жизнь похожа как на рутину. Вот это даже где-то может заставлять сомневаться. Карта искаженного восприятия. Здесь всегда нам кажется, что, нет, наверное, мы тут что-то, либо мы в чем-то ошиблись. Мы начинаем где-то самокопание, да, вот этот процесс такой совершенно непродуктивный, но мы часто соскальзываем. Почему? Тут вот есть, знаете, как внутреннее противоречие между тем, что вы можете чувствовать, что вот-вот все равно перемены будут. Вы явно по аркану отшельнику уже поняли, что нужно вот именно оттолкнуться от того, что я, может быть, могу сейчас совершить, или то, что я могу сейчас сделать. Может быть, какая-то настойчивость, да, она и привела к рутине, это неизбежно. Возможно, даже к эмоциональному выгоранию. Вот это явно есть. Или кто-то из вас сейчас просто безумно устал. Но, наверное, нет худа без добра, потому что семерка жезлов нам будет говорить, да, вроде мы-то в окно смотрим, мы наблюдаем. Может быть, и обстановка вокруг вас такова, что тут пронаблюдать нужно. Может быть, внешние, опять же, события, нам девятка жезлов говорила, они складываются именно так, что есть обстоятельства, которые вы не можете изменить. И явно вы это отшельник, это мудрец, и понятно, что вы это прекрасно понимаете. Но есть и то, что мы можем изменить. Вот по семерке жезлов это как раз те персоны, которые пытаются от нас что-то либо поиметь, либо что-то получить. По этой карте всегда есть желающие либо воспользоваться нашими услугами, нашей экспертностью или участием в каком-то деле. Может быть, вы долгое время кому-то оказывали помощь финансовую, а теперь вы понимаете, нет. Пока я себе не скажу, баста, хватит.
в чем-то не поставлю точку, пока, может быть, не причешу я вот это окружение вокруг себя, неважно, личная жизнь или работа, или ваша помощь какая-то бесконечная, но тут наступает именно время, вот это, наверное, самая главная карта, которая нас заставляет именно правильные выводы делать. Потому что тут и усталость совпала, тут и эмоциональное выгорание, тут и несогласие, или когда вы оказываете поддержку, кому-то помощь, вы искренне надеетесь, что люди откликнутся, а этого не происходит. Может быть, двойка жезлов для кого-то из вас будет говорить, ну почему так получается? Вы можете такой вопрос задавать. Если с моей стороны активность какая-то происходит, да, если я пытаюсь людям прийти на помощь, а почему в мой адрес это как-то в таком же эквиваленте никак не звучит? Одним словом, вот такие непростые размышления вам, как по судьбе, мои дорогие. Здесь как будто очень вы ресурсный человек, карта императрицы. И кто-то хочет создать и семью, и дом. Кто-то это уже имеет, может быть, имеет детей. Может быть, и финансовую историю как будто вы хотите выровнять. Но если мы говорим, все 3 старших аркана вот так легли, тут действительно для вас какой-то совершенно новый красивый сюжет пытается помочь отстроить судьба. Тут именно что-то по судьбе. Для кого-то это может быть даже вопросы работы, потому что ведь это статусная карта. Что у вас на кону, я бы сказала, или что на пороге вашей судьбы. Смена статуса. И смена статуса может происходить как и через работу, да, получение другой должности. А может быть, вы прежде вообще не думали ни о какой должности. Вот работаю и все. А тут задумаетесь. Или задумаетесь о личном деле, о личном творчестве. Или просто дай-ка я себя попробую в каком-то новом деле. Может быть, попробую, ну, даже через какие-то курсы, работу на дому. Вот, да, я попробую что-то такое, потому что императрица с учетом карты десятки пентаклей, это может олицетворять тоже работу на дому. И вы знаете, ведь у вас тут что-то пойдет. Потому что шестерка пентаклей – это как высшие силы. А если вы уже к чему-то приступили, не бросайте, мои дорогие. Потому что если это на уровне ваших мыслей, предположений, ну так карты легли. Я их не доставала. Это вот именно они так были перемешаны, так они попали. Явно не случайно. Воспользуемся мы этим шансом или нет, но сам шанс есть. Более того, вы сейчас более чем ресурсны. Не время смотреть в окно и не время уже теперь, как будто вы подходите к этому периоду. Не время, тут вот именно, может быть, даже само по себе время, которое вам следует распределить как-то очень грамотно в свой график жизни, чтобы, знаете, вот как хватило на все времени. Но это будет зависеть только от того, когда вы нивелируете или сведете к минимуму какие-то мелкие вопросы, потусторонние какие-то дела, или заинтересованность кого-то в вас, или когда мы кому-то удобны. Вот как будто императрица проходит такой сложный опыт. И надеяться в ближайшее время нужно на себя. Но сил хватит. Вот такая у нас сигнификация, насколько это откликается вашей душе. А принимайте только то, что откликается. Мы сейчас с вами соберем карты. И кто остается на нашем раскладе, мы посмотрим, какие события вас ожидают в будущем. Что уже на пороге? Вот давайте продолжим. Что практически рядом с вами? А тут именно так карты еще легли, что как будто вот вы действительно подошли к какому-то, представьте, что барьеру, вот как-то девятка жезлов, да? Нам девушка была показана, что ей вот только переступить через этот заборчик стоит. И мы достанем с вами по 6 карт на 3 позиции. Первое, что уже на пороге, что рядом с вами. Второе, мы спросим, что вас, возможно, удивит или вот будет внезапно, как-то неожиданно. И что же идет в вашу жизнь в ближайшее время. Итак, по 6 карт. Всегда 6. Потому что 6 по нумерологии – это победа. Значит, активность действий или итог каких-то действий. Так что же уже рядом с вами? Что уже к вам максимально приблизилось? Может быть, вы этого пока не видите. И что вас удивит? Что для вас будет внезапным, неожиданным? Может быть, как к чему приготовиться? Вот давайте узнаем. Готовы, не готовы?
Тут ведь иногда судьба такие повороты может нам предложить, да, а мы к ним не готовы. И потом мы можем упустить какой-то шанс. Вот поэтому такое вторая часть будет тоже очень важна. И третья, так что же идет в вашу жизнь? Что произойдет в ближайшее время в вашей жизни? Что случится? Что же произойдет в ближайшее время? Итак, давайте узнавать, что уже на пороге. Тем не менее, продолжают нам карту, финансовую тему по девятке пентаклей. Ух ты, и четверка жезлов, мои дорогие, посмотрите. А ведь и правда у вас какой-то прорыв по финансам, по работе. Опять же, где-то карта нам о будущем, тройка жезлов. Если там у нас была с вами двойка, мы говорили, девушка смотрит в окно. А вот обратите внимание, наша девушка, она приостановилась. Это не имеется в виду, ведь это карта будущего, как любая тройка. Но это то, когда мы сами, знаете, как останавливаемся на полдороги. Вроде бы мы к этому приступили и потом засомневались, остановились. Или когда мы понимаем, к примеру, вот такой простой вопрос. Чтобы что-то осуществить, нужно оформить какие-то документы. Или нужно переложить мою идею на реальность. Как это сделать? И вот для этого мы останавливаемся. Или мы останавливаемся для того, чтобы правильно просчитать какие-то свои шаги. Вот, может быть, и на бумаге. Но, может быть, это и мы остановились. Для кого-то из вас, правда, может проиграться как смена места жительства. Четверка жезлов иногда именно о доме. Дом полная чаша. Но жезлы, дела, работа, бизнес. Но может быть и такой момент. Мы ведь с вами там говорили, что вы очень устали. И вот если мы говорим так вот, что уже на пороге. Вы знаете, тут у вас складываются так, может быть, ситуации, и может быть не одна, а множество, когда высшие силы настаивают именно на том, чтобы вы сейчас, ну вот то, что мы говорим, количество перевели в качество. Или когда много работы, а ее нужно как-то сконцентрировать только на той работе, которая вам приносит смысл, пользу, прогресс, финансовый достаток. Вот это будет важно, потому что это как составляющая, что уже на пороге. Это то, что нужно, ну, очень как-то для себя правильно проанализировать, организовать, я бы сказала. Поэтому пусть для кого-то из вас это, знаете, один день, а для кого-то, может быть, и несколько дней. Возможно, это вы сейчас этим занимаетесь. Да точно, смотрите, аркан «Страшный суд». Вот что выпало, то выпало. Всегда говорю, карты живут своей жизнью. И, по сути дела, страшный суд вовсе не страшный. Это карта избавления от боли, избавления от страданий. Более того, по этой карте, знаете, мы уже не оглядываемся назад. Потому что мы уже в прошлом были, мы все видели. Это уже где-то даже надоело. Может быть, сама душа просит совершенно других эмоций. Более такого, ну, как удачного, может быть, стечения обстоятельств. Я такое тоже могу допустить. И поэтому где-то вас это может вдохновлять, добавлять оптимизма. А если вам нужно сейчас, просто необходимо выбраться из какой-то сложной жизненной колеи, тогда вдохновляйте себя так, как можете, мои дорогие. Ведь мечтать – это на самом деле очень здорово, потому что когда мы отправляем правильные мысли в пространство, все равно это каким-то образом срабатывает. Вот и говорят, мысль материальная, еще Эйнштейн, у него уже были работы, но о многих мы с вами не знали. Вот сейчас где-то шаг за шагом, нет-нет, да ты видишь, что, ага, оказывается, все то, что касается квантовой физики, теории времени, он этим занимался. Но мы, ну вот я, по крайней мере, да, и может быть кто-то еще, ну так немножко однобоко представляли личность, а тут на самом деле вот мысль материальна. И открытия сегодняшние это доказывают всячески. Поэтому даже думая позитивно, мы как будто себе создаем, пока небесной канцелярии, может быть, прописываем сразу, заранее какой-то сюжет, это равносильно, как мы себе протягиваем руку помощи из будущего. Тут вот именно задача, по всем тем картам нам ведь сказали, непросто. Тут нужно себя, ну, можно словно за косичку, да, как барон Мюнхгаузен вытянул из болота. Вот тут что-то подобное у вас происходит, мои дорогие. И по страшному суду это время избавления, вот именно. От какого-то, может быть, и долгого, у кого-то годами разочарования.
когда вы много раз пытались что-то осуществить, а все время не получалось. Для кого-то из вас буквально прощание, может быть, будет с теми людьми, именно по пажу чаш, которые ничего не дают взамен. Вот это сочетание в этой колоде, обратите внимание. Я уже об этой карте не говорю, мы с вами побеседовали. А вот вторая, именно здесь вот изображено, что может быть это у кого-то то, что мы называем не сложившиеся отношения. Или отношения, сложившиеся по в силу разных причин, может быть, и непреодолимых событий. Ну, не суждено было им продолжаться. Но больше, конечно, нам карта говорит о тех все-таки людях и тех выводах, которые мы делаем, когда мы людей наделили какими-то качествами, коими они не обладали. И мы долгое время были словно в потемках, а потом у нас наступает прозрение. Поросенок с крыльями. Но я всегда говорю, свиньи не летают. Мы рано или поздно, ну, каждый, наверное, из нас в своей жизни приходит к таким выводам печальным, когда, да, людей-то мы наделили, мы-то от них что-то ожидаем, а нечего, по сути дела, ждать. Ну, может быть, когда вот мы и попадаем в такую ситуацию, мы потом как замыкаемся в себе. Мы себя пытаемся оградить от таких людей. Или подобные люди бывают, ну, достаточно настырные, можно сказать и так. И вот у вас был какой-то период, может быть, это не буквально связано даже у кого-то по территории буквально, да, вы вынуждены в определенном месте были находиться, а у кого-то это будет связано, когда вы сами какое-то уединение, вот как превратились в этого отшельника, лишь бы никто не мешал, я об этом говорила. Поэтому вот вы сейчас, вот что, будущее уже практически на пороге, да, вот что-то будет меняться, мои дорогие. Но вот, видимо, вот этот какой-то очень важный опыт вашей жизни вы прошли совершенно не случайно. У нас ведь судьба – это не гарантия, правда, что мы единожды этот опыт прошли, и больше с подобными персонажами мы не встретимся. Вовсе нет. Что-то подобное может проигрываться и потом. Но мы уже как будто знаем, такие воины опытные, мы точно знаем, когда нас словно пытаются подцепить на крючок. Почему для вас это будет важно? Потому что совсем скоро у вас какие-то новые возможности. И здесь нужно будет именно уделить внимание этим возможностям или сказать самому себе «да», а кому-то «нет». Вот как будто так. Вторая наша позиция. Что же вас удивит или будет несколько неожиданно? О как! Королева Пентаклей. Это та, которая из любого хаоса умеет построить порядок. Или навести порядок в принципе, когда вокруг бардак какой-то. Может быть, это у кого-то касается именно дома. Ну, может быть, дома вы, ну, может быть, переехали недавно. Или собираетесь, или готовитесь к чему-то. Тоже готовитесь и собираетесь в дорогу, или пытаетесь, ну, как-то упорядочить даже вашу жизнь или обстановку, мои дорогие, вокруг вас. Когда вы выбрасываете что-то ненужное. Мы, правда, по королеве Пентаклей это очень такой человек, который... Это не совсем, это не про Плюшкина, мои дорогие, нет. Она очень рациональная, потому что ей свойственно вдохновение. Вообще это та, которая, я часто говорю, сказку умеет сделать былью. Вот уже практически вас может удивлять даже такие энергии, когда ведь для меня все возможно. Это вы где-то, потому что у вас карта императрица, то есть это статусная карта, но может быть вот вы пока на этом этапе. Это, знаете, как прелюдия императрицы, назовем это так. Но есть то, в чем вам нужно навести порядок. Потому что конкретно, вот как зависимая ситуация, или люди, или, может быть, и вы в зависимой какой-то ситуации. Для кого-то из вас, мои дорогие, я точно так же могу сказать, что есть человек, который вас расценивает как ту персону важную, от которой он зависит. Вот этого я тоже не исключаю. Поэтому вот я говорила, тут нужно быть внимательным, потому что некоторые люди будут пытаться, знаете, как какое-то дежавю еще раз войти. Но вполне вероятно и вы испытываете страсть к какому-то человеку или есть страстные отношения. Это точно, что у вас уже на пороге, что рядом с вами. И что в то же время вас удивляет и будет неожиданно какой-то человек или важная встреча, которая, скорее всего,
может быть, произойдет. Или, по крайней мере, это как минимум. Будут разговоры, будут мысли. Может быть, я все же вижу, что тут будут какие-то контакты. Вот обратите внимание, королева мечей и королева пентаклей. Что у вас на пороге? Вы не исключите, мои дорогие, того, что о вас будут много говорить. Вас будут обсуждать. Вы, может быть, и не замечаете людей, потому что аркан-отшельник тут точно. Тут человек живет на своей волне. Или, может быть, это кошка, которая гуляет сама по себе. Вы поверите? Всем очень любопытно, как же ваша жизнь течет. Может быть, и личная. Кстати, с учетом аркана Дьявол и аркана Влюбленный. Два старших аркана. И я больше вижу, тут про любовь у нас идет история. Или пусть это про деньги, мои дорогие. Может быть, какой-то, даже если это с подтекстом, ну, откуда приходят финансы работы, да, тут видят, к примеру, может быть, в вашей жизни люди вас знают, или, по крайней мере, те, которые знают вас долго, они вас привыкли оценивать с одной какой-то позиции. И, может быть, это было сколько-то лет тому назад, а потом в вашей жизни явно что-то произошли, как перемены, и это на вас каким-то образом отразилось, в вас самих что-то произошло, по их мнению. Вы внешне могли поменяться, вы могли как изменить имидж, изменить стиль, вы могли, ну, что-то так вот себе начать позволять, и вы этого не замечаете. А люди все подмечают. Вот буквально вы идете, ну, может быть, с какими-то клунками, да, сумочками, торбочками. А люди глядят вот так вот из окон и думают, ну надо же, что ты несет, что ты купила. Я, конечно, надеюсь, что вы понимаете мой сленг. Вот именно, чтобы вы прочувствовали, что вы в центре внимания. Вот это факт. Потому что досужие мысли досужего человека, тут вот к чему я клоню? Нужно так, чтобы о вас, ну, если меньше они, конечно, ну, то, что видят люди, мы никуда не денемся, но уходите где-то от навязчивых вопросов и навязчивых людей. Они как будто будут, потому что ваша жизнь, она вот именно сейчас меняется. И за вами, если наблюдали внимательно в окно, то теперь возьмут и бинокль. Возьмите это себе на вооружение, мои дорогие. Но у вас на пороге совершенно какая-то другая конфигурация вашего порядка жизни, вашего уклада, обустройства быта. Может быть, вот именно какая-то личная история для кого-то из вас и будет означать как поворотный момент, и это будет для вас неожиданно, когда вполне вероятно вот эта пятерка пентаклей всегда ведь это карта недостатка. Мы говорим недостаток взаимопонимания и недостаток финансов. Мы об этом где-то говорили. Так вот тут вот именно будет меняться в сторону большего взаимопонимания, ну и совершенно других ресурсов. Стало быть, где-то вы себе сумеете позволить что-то большее. Но вот вам, как, наверное, вот этому пажу, здесь, может быть, от человека придет какое-то известие, когда вы будете сидеть и обдумывать, причем рационально, согласиться на что-то или нет. Вас может удивить какой-то альтернативный вариант именно развития событий или как поступает человек. Но вы к этому подходите, рядом аркан Дьявол. Вот вы с холодной головой подходите, это точно. Здесь вы столкнетесь с какой-то ситуацией, когда в чем будет сложность. Вот вам, наверное, представьте, для того, чтобы уйти от недопонимания или отсутствия взаимопонимания, возможно, это у кого-то касается работы. А для кого-то это будут даже, ну, вопросы с переездом связанные. Когда мы не можем раскрыть, допустим, собственные таланты именно в этой местности. Ну, нет каких-то ресурсов, возможностей, сервисов там, ну, я не знаю чего. Или вы занимаетесь именно такой работой, когда вы можете, или творчеством, например, да, когда вам, ну, что-то еще необходимо, а в этой местности этого по каким-то причинам либо нет, либо недостаточно. И вот паш мечей нам как будто нужно будет по тоненькой жердочке недолго, всего 2 шага сделать. Но ведь это над обрывом. И карту я всегда называю, знаете, это карта четкости мышления. Это карта, когда мы ищем правду, и мы ее находим. Знание– сила. Где-то карта говорит, представь себе, что ты вот идешь по этой тоненькой дощечке. Ну-ка, если бы ты сейчас
начал или начала крутиться, да, оглядываться назад или смотреть вниз. Но ведь свалишься, правда? А вот тут нужно 2 шага. Но, смотря, вот как эта девушка, волшебная книга, и она смотрит вперед. Для равновесия, опять же, знание – сила. Поэтому для кого-то знание закона – это тоже будет сила. С учетом королевы мечей. Вы знаете, тут совсем скоро, может быть, для кого-то действительно как популярность, рост вашего авторитета, рост вашей экспертности. Вот такое может быть, и вас это может тоже где-то удивить. Даже такой может быть переломный момент, мои дорогие, когда вы долгое время с учетом королевы Пентакли, вы чем-то занимались, а вот прорыва не было. Была постоянная какая-то история, вот как зависимость какая-то. А здесь у вас будет, вот действительно, какие-то будут, по крайней мере, предпосылки, которые будут для вас складывать именно какую-то возможность. Но возможность эта, она совсем не приходит так, как вы это предполагали. Вот как будто эти 2 шага придется совершить. А что это такое? Что вас удивит? Колесо фортуны. Сложно сказать, потому что мы все разные. Его Величество случай, сама фортуна. И, кстати, нельзя отложить на потом, потому что вот как колесо, да, мы с вами говорим. И колесо в этой колоде наша девушка. Опять же, есть какое-то равновесие, вам придется с кем-то договариваться, факт. Вам что-то будет нравиться, с одной стороны. Может быть, это человек, может быть, обстоятельства вас так удивит. С одной стороны, вроде бы я за, а с другой стороны, я вроде не знаю или против. Вот что-то такое вибрирующее, ну нечеткое. Но вот вам, видимо, нужно, может быть, и по одну позицию просчитать, и вторую, чтобы внести вот эту самую ясность. Но балансировать придется. Посмотрите, 2 карты баланса. Как и здесь, стоя на цыпочках на вращающемся колесе. И тем не менее, вот этот волшебный танец удается. И еще и 2 кубика на груди, то есть карта шанса, вот нам о чем говорят. Держи баланс, а под этим колесом еще 3, каждый вращается в свою сторону. Но, наверное, удержаться вот на этом гребне фортуны все то же самое, что вот эти 2 шага по тоненькой жердочке, мои дорогие. Не говорит карта конкретно. Может быть, это будут вопросы, связанные с документами каким-то образом. С одной стороны, это будет точно в каком-то, почему вам это будет, ну, где-то не нравится. Или будет где-то история это напоминать. Или будет чем-то знакомым. Почему будут такие энергии, когда, ну, либо не хочу, либо не верю. А потому что была какая-то грустная история. И у кого-то это будет, правда, связано с личной жизнью. И вот тот период, когда я делаю этот расклад, у нас ведь, правда, могут люди вернуться с новыми предложениями. Конечно, у каждого тут своя история. И, может быть, уже был какой-то список плюсов и минусов ваших отношений. Но, тем не менее, вы ведь можете, мои дорогие, столкнуться с тем, что это для меня шанс, а других нет. Все же карта говорит о том, что договариваться придется. Это уже рядом с вами. Ну, рядом это не значит прямо через 5 минут, хотя я такое допускаю. Как сработает колесо фортуны? Тут ведь у каждого будет по-своему. Что идет в вашу жизнь? Какие события вас ожидают в будущем? И вот смотрите. Я говорила, тройка всегда карта будущего. Кто-то скажет, и что это мне еще раз что-то повторять надо? Нет, мои дорогие, это карта здорового равнодушия. Вот нам показано, посмотрите, в таких темных тонах специально так прорисовано, ну как бы это прошлое. Это уже не активная фаза, да? Нет никаких, кроме сердца, нет практически никаких ярких красок. И сердечко это как будто на скрепке, да, подвешено на какую-то уже исцветшую ветвь, изжившую какую-то историю прошлого. А нас как будто раньше это держало. Вот может быть сейчас еще держит где-то эмоционально. Вот тут как будто вы излечиваетесь, ведь это карта выздоровления. Сердце уже не болит. Шрамы они останутся, мы никуда не денемся. Они будут нам напоминать. Я где-то в предыдущих, ну вот то, что я говорила по картам, я не буду просто повторяться, что нам этот опыт будет нужен, нам как он по судьбе, для того, чтобы мы не попали в просак еще раз. Вот, видимо, вот эти шрамы, когда надо, они будут ныть, слушайте свою интуицию, она будет давать вам правильные подсказки.
Но то, что вас цепляло, вот что это важно. Смотрите, у вас аркан дьявол, да? И мы говорим зависимость, какая-то подвисшая ситуация или зависимые отношения, как роль жертвы, да? Но теперь это не болит, это уже отгорело, отболело. И вот вам этот опыт именно помогает пройти какую-то траекторию, потому что, как мы говорим, вот придется в каких-то стесненных условиях, ограничивающих все равно обстоятельствах, как будто осуществлять свое желание. Будьте к этому готовы. Вот в ближайшее время действительно, как и дипломатия потребуется, так и, ну вот представьте, вы поставили цель, а дорога к этой цели – это очень узкий коридор. И вот не вправо и не влево. И прямо-то тут тоже так условно. А вам бочком нужно как-то будет пройти. Так и хочется сказать. И причем настойчивость. Вот я всегда говорю по этой карте. Продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения по части денег, работы, какого-то вашего проекта. Мы ведь тоже там с вами говорили. Императрица очень ресурсна. Вот тут явно что-то нужно продолжить. Может быть, какое-то время вам даже придется продолжить отношения с каким-то человеком для того, чтобы разобраться в какой-то сложной истории и конфликте. Откуда он взялся? Для кого-то из вас в ближайшее время, посмотрите, как складывается, вы можете проходить такую проверку, мои дорогие, как работу над ошибками. Еще раз, карта повешенной и семерка мечей. Люди, я много говорила о людях, может быть, это и ваше ближайшее окружение. Но если вы даже кто-то из вас думает, хоть бы уже какая-то история, которая с людьми быстрее бы завершилась. Вот посмотрите, какие карты достаточно такие сложные, да, темноватые. Когда ничего не меняется, то только сам человек способен что-то изменить. Тогда приготовьтесь к тому, что в ближайшее время тут действительно как могут быть сомнения, что-то нравится, что-то нет. Может быть, его величество выбор, когда нужно будет, может быть, даже правильно распределить финансы, мои дорогие. Потому что будет много желающих и на финансы, кстати. Здесь люди, если это связано, что вы долгое время кому-то помогали, может быть, вы делали какие-то подарки, презенты, тогда примите к сведению, что будут ждать и дальше. А тут вам нужно практически все свести к нулю. Это не так просто. Что идет в вашу жизнь в ближайшее время? А тут все меняется. Вот, наверное, по части людей это точно. Верховная жрица, умейте хранить паузу. Такой психологический прием, когда вам начинают рассказывать какие-то свои истории, может быть, надеются, что вы откликнетесь. И я вполне допускаю, что вы очень чувствительный, вы добрый человек. И вас было, знаете, раньше очень легко вот на эти эмоции как будто купить. Начни рассказывать о своих сложностях. Вы вот о своих сложностях, императрица, никому не рассказывайте, потому что, знаете, а все равно никто не придет на помощь, это бесполезно. А если и придет, ну, это просто как та фортуна, может быть, вот и все. И тут вот где-то в этом плане интересно будет играть фортуна. Это тут не совсем денежный эквивалент, это то, что вы можете заработать. Но это какая-то жизненная ситуация, сюжет, когда нельзя отказаться. Потому что вот, ну, как вам по судьбе. Так вот, если вы сталкиваетесь с такими людьми, храните паузу, которые пытаются где-то свои заботы, проблемы переложить на вас, потому что ваша задача – это идти вперед, я уже об этом говорила. И что идет в вашу жизнь в ближайшее время, тут будет, знаете, смотрите, снова выпадает аркан. Сила, карта критического мышления. Приготовьтесь к тому, что у вас будет меняться окружение. Одни люди будут уходить из вашей жизни. Это неизбежно. Все те карты, которые мы вот до этого момента, да, с кем-то был конфликт, с кем-то были, ну, как разобщенность. То есть, знаете, сама судьба будет вас ограничивать. Или где-то складывает для вас разные сюжеты, чтобы вы сами ограничили какое-то общение. Или сделали важные выводы. Почему? Потому что по-другому как будто быть не может, мои дорогие. Для кого-то из вас это будет действительно означать поездка, переезд. Или, может быть, когда это даже будет вынужденная какая-то ситуация. Но ведь это старший аркан. Вам придется как продумывать какую-то историю, но вполне вероятно, вы услышите или узнаете какую-то тайну или новость. Неизбежно какая-то история у вас заканчивается, мои дорогие, это точно. Но давайте тогда спросим,
Достанем еще несколько карт. К чему же это все идет? По рыцарю Пентаклей тут, знаете, добрые дела на спех не делаются. К победе это все идет. Вот конкретно по рыцарю Пентаклей мы часто говорим, что рыцарь самый медленный, пентаклевый именно. По этой карте мы настойчиво, может быть, изучаем инструкции, мы изучаем, как правильно, может быть, осуществить какое-то дело, может быть, изучаем закон. Но здесь есть такой, знаете, небольшой элемент перфекционизма, когда мы не можем сделать так, знаете, вот лишь бы как. Нет, тут нужно более как-то вдумчиво. От этого зависит ваша победа. К чему все идет? Больше не достаю карты. Наверное, все то, что мы с вами говорили по сигнификации, непростой путь, мои дорогие. Это да. Я должна сказать, последние расклады, как мне кажется, они все такие, которые, ну, вот не то, что это как дорога, такое широкое шоссе или приятная пусть тропинка, да, а все-таки такая местность неухоженная, которую нам еще предстоит пройти, прежде чем вы добьетесь победу. У вас 2 карты 6. А 6, как я говорила, это всегда победа, это вершина действий. Так вот, нам и говорят, что здесь, как и по финансам, по крайней мере, в ближайшее какое-то время у вас точно будет прорыв решения финансового вопроса. Более того, для кого-то это вопросы, которые, может быть, связаны с документами. Я допускаю, пусть это даже личная жизнь, но значит, и есть какой-то контекст, который может быть связан с оформлением или вот с этими важными бумагами, какими-то договоренностями. Может быть, у кого-то и с жильем. Перекладывайте на себя. Но вы решите этот вопрос. Вы решите 2 вопроса. Причем тот, который жизнеутверждающий, и тот, который финансовый. Хотя я могу допустить, что по рыцарю Пентаклей это не так быстро будет, раз. Но и иногда, когда в моих раскладах выпадает эта карта, я говорю, что в вашем окружении есть тот человек, который вам способен прийти на помощь. И мы, кстати, можем на него даже не рассчитывать, не думать. Может быть, это отдельным советом человек помогает, или человек имеет какие-то полномочия, или, как, знаете, в своих руках рычаги влияния, дельный совет, как поступить правильно. А для кого-то это будет история, которая, ну, где-то, или человек, который оказывает именно содействие финансовое. Но это больше, конечно, карта, которая говорит, к чему все идет. Что-то будет продолжено вами, но вам придется вот эти 2 победы удерживать, мои дорогие. Не расслабишься. Поэтому к этому тоже будьте готовы. Перекладывайте на себя, а я вас благодарю, мои дорогие, что вы смотрите мои видео, за ваши душевные комментарии, за вашу доброту и искренность. Оставайтесь со мной. Я очень ценю своих подписчиков, это правда. Потому что вы у меня удивительны, вы мое вдохновение. Ну, это мы действительно единомышленники. Знаете, совершенно для меня неожиданно, потому что это не первый мой канал. И, ну, там в предыдущих 2 было совершенно, ну, по-разному, будем говорить. Поэтому мне вдвойне, втройне, можно сказать, это приятно. Поэтому оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. Я вас люблю, и вы. Будьте счастливы, будьте любимы всегда.